Итак, друзья, здравствуйте. Продолжаем самостоятельный ремонт. То есть не совсем ремонт, а диагностику вначале. Что же случилось с машиной? Ничего не случилось. Еду, все нормально. Левый поворот резкий. Бах, стук в правом колесе. Не понял, что такое. Правый поворот пробую. Нормально. Опять левый поворот делаю. Опять стук в правом колесе. Ну, в правой нише колеса. Неизвестно, что там произошло. Ну, если судить по тому, как было раньше, то обычно у нас на «Жигулях», где я ездил, там обычно такой стук превращается в отвал колеса. То есть шаровая где-то лопнула и пошло все. Подозрение тоже на шаровую. Только на какую шаровую? Сначала подумал, что это, скорее всего, у меня машина переднеприводная, скорее всего, шлюз полетел. Поэтому сейчас делаем вскрытие, смотрим, поднимаем, снимаем колесо и смотрим, что там такое происходит. Итак, мы сняли переднее правое колесо. Начинаем смотреть, что же у нас тут происходит. А происходит у нас очень просто все. Оторвалась шаровая. Во, показываю. Вот она. И она тянет. Шаровая прикреплена к реактивной тяге. Вот, поэтому и при левом повороте она стучала по колесу. Вот по этому месту. Вот она. Стучала по колесу. Я это слышал, звук услышал. Оторвалась она уже не свежая. Тут, значит, уже езжу какое-то время с этим делом. Ну, соответственно, и на оси. Вот сейчас покажу на оси. Вот, видите? Вон. Так. Уже чисто обработал. Значит, цеплялась сюда. Машина переднеприводная. На вал цеплялась. Поэтому надо срочно покупать новую тягу. Вот так это все разбирается, видите? Конечно, это не советское производство, сделано это у них очень нежно все. Вот так, раз вставил на место. Ну, а здесь выпало вместе с этим шаровой, так разобрал. Что удивительно, крепление не на конус, а просто обыкновенная вот резьба, гайка. И дальше идет шаровая это вот. Вот сейчас я вам показываю, как это идет. Качество пластика, конечно, не желает быть лучшего, но прошел 270 тысяч. Вот она. Раз и вставилась. То есть она могла в любой момент вылететь где угодно. Значит, надо менять обе. Вторая точно такая же, небось. Левая, правая. Будем менять вместе. Тут у нее есть на торце написано что-то. Будем разбираться, что за модель. Тяг оторвалась.